Всем привет! С вами Мамти ТВ, и сегодня мы поиграем в Нус Бравл. Ну, я уже давно играю в Нус Бравл, всего-то 3 недели. Да. И у меня уже 21 тысяча кубков. Уже апнул 4 бравлеров. Даже 5 бравлеров у меня на 35-м ранге. Это Перл, Кит, Эдгар, Корделиус и Мико. Ну, я хочу попробовать Мортиса. У меня плюс еще на нем скоро будет мастерство. Первое. Потому что в Нусе его очень сложно апнуть. Там по 5 макс. Там по 5 это дают. По 5 мастерству дают. Это так себе, конечно. Но все же. Ой. Нас уже зажали. Я, пожалуй, свалю. Мне нравится вот это. Вот этот пин, потому что... Ну а чё? Давай, закидывайте его. Вот мне нравится вот то, что он кидает. Я, конечно, вообще не впариваю, что он кидает. Но он что-то кидает. И он может сейчас сдохнуть. Эй, не надо, полегче. Ну все, тиммейту Габелина. Ну, я буду просто стоять. Меня вообще никто не замечает. Ну, в принципе, да, потому что я в кустах. Прикольная идея сделать кусты. Так. Вообще никто меня не заметил. Они заметили тогда, когда я вышел, и когда у меня заспавнился тиммейт. А я толком не знаю, что он делал. Воу, какие тут у нас сражения, поле. Это у нас поле битвы. Ой, у меня автоатака, нет? Нет. Ну, 2 минуты уже записываем, а уже я слил 30 кубков. Как обидно. А может нафиг его? Хотя нет, давайте за Мортис все-таки поиграем. А может нет? Пофиг. Поиграем за нашего Мортиса. Где у нас... вот центр. Центр у нас не близко, но все же. Все, что говорится. Ой. Я за Мортиса не умею. Я только за Мортиса умею сваливать. Все, это толком, что я умею. Сейчас кого-нибудь закрыть. Давай, поищи там. А тут вообще никого нет. О, у нас столкновение. Возможно, верну сейчас свои кубки, понял. Может, и не верну. Жаль, конечно, тиммейт. Ну, это все, что у меня было. Я буду убегать, пока он не запомнится тиммейт. Они меня зажимают. Нет! Вот если бы не его ульта, я бы смог свалить. Ну, хотя бы вернул 26-й ранг. Ой. Ой-ой-ой. Кстати, заходите в мой клуб. Имбовый клуб. Будет, да. Кстати, даже ТГ-канал есть. И, кстати, если будете водить, то вот клан в Нусе тоже надо водить. Ну, там в названии ТГ-канала это есть. Кстати, у меня же там осталось чуть-чуть до моего любимого, когда у меня будет 2-я метеоритная слава. Пожалуй, тоже заберем. Вот заберем. Блин, вот я обижусь, если мне не хватило. Пожалуйста, вот
с легендарного стардропа выпади, пожалуйста, кредиты. Ну какие монеты это вообще? Это максимум может выпасть из эпика. Ну вот самый имбовый дроп, если будет. Кстати, у меня уже получите слышно, потому что я купил себе Ну, мне подарили наушники с микрофоном. Теперь я могу наконец-то играть в наушниках и говорить в микрофон. Ой, у нас тут уже... ну вот это не надо. Вот за что? У меня еще тиммейт АФК. Не АФК. Они меня вообще не видели, что ли? Они вот на базу смотрели, когда я ушел. И все. Это их единственная цель. Вот я знаю то, что вот вроде Гриф сидит там. Да, Гриф сидит тут и... Ну я знаю. Нет, пожалуйста, не убивай, не умирай, пожалуйста. 5 команд еще. Вот на первом месте можешь подыхать. Хотя там придется драться так и так, когда столкновение будет. Давай. Блин, почти. Ну, зато баночка халявная, кстати. Блин, вот какой-то у меня тиммейт тупой, что ли. Он АФКшит. Либо у него лаги просто, либо он отходит постоянно куда-то. Ну, не может он так часто отходить. Я не понимаю логику. Давай его сейчас еще завалят. Да, его завалили. Плохо, если сейчас на меня нападут. Нет, на меня не нападут. Хотя, возможно. Опять он АФК. Какая имба. У меня осталось чуть-чуть до ульты. Мне бы сейчас ульту. Ну, я напоролся на его атаку. Так бы я, возможно, бы смог его завалить. Ну, это Нави вообще. Он из Нави к нам пришел. У меня почти 27 ранг. Он из Нави реально к нам пришел, походу. Такой намороженный. Ну, а пофиг. Все равно, главное, чтобы заработали кубки. Ну да, тиммейт у меня не из лучших, но хотя бы он не АФК. В центр, я понял, я не иду. На меня сейчас нападет. На Тика, скорее всего. А я думаю, там Света Бобби. Света Бобби. Что? Может, если и такой мем есть? Не знаю. Пишите в комментах, что это. Либо, если это мем, то знаете. Я просто не шарю за мем. Я не смотрю ТикТок. Я смотрю... Ну, просто у меня вообще не попадается в YouTube шортах. Ой, ма. Либо это просто Бобби. Может, у него фантазия промышленная. Ай. Ну вот ты серьезно, вот почему ты именно сейчас-то был в щите? Вот не мог ты когда-нибудь потом быть в щите? Когда у меня фулл хп. Вот если бы у меня были бы шансы. Пока микрофончик убрать чуть-чуть. Все, вернулись. Нет, так громко будет. Так, еще потише буду говорить. Ладно. Так будет кринжу. Ой, обезьянка чи-чи-чи продавала кирпич. Не хватало, чтобы у меня еще был тиммейт сдох. Не, я пожалею его, пожалуй. Ну все, это не имба. Я почти убежал. Там Серегу убили, блин, Серегу убили. Как жаль Серегу. Возможно, так будет даже лучше слышно.
Нам бы таких убивать, вот как генерала Гавси. Вот. Если бы ты не выеживался. Не, я туда не пойду, сам иди. У меня мало хп. Вот я бы сейчас бы пошел, потому что я отхилился. Оп. Запускаем. Я готов сваливать. Первого забрали. Остался второй. Ой, он сейчас умрет. Его прям забрала на ошибочке. Вот тут и серьезно. Ее забрали. Я не пойду туда. Нет. Я почти. Я уже нажимал на ульту, но он меня убил. Ему только сейчас либо сдыхать, либо... Ну, почему он не мог подождать? Там туман-то не так долго выходит. Моя вообще сейчас цель тапнуть на 35 ранг Мортис. А даже лучше это, если мастерство. Ну, тут осталось-то 40 мастерства. Это всего-то надо выиграть. Ну, тут надо промышленно. Там надо 8 раз сыграть. Ну, по идее. Если 40 разделить на 5. А может даже и больше. Я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блин, жаль ее. А там я бы хотел бы, чтобы была бы ульта на двоих, но ее не будет. Потому что меня сейчас убьют. Серьезно, я почти свалил. Я почти свалил. О! Я знаю. Во. Туда! Вторая метеоритная слава. Осталось совсем чуть-чуть, у меня будет новая метеоритная слава. Третья, последняя. Наконец. А то я уж и заколебался. Вот, смотрите, что мы сделаем. Все. Осталось. Подождите, а где я смотрел? Я уж не помню, где я смотрел. А, вот я вот здесь смотрел, да. Ну тут, блин, жаль, что новых слав. Я надеюсь, что в следующем обновлении добавят новые славы. Какие-нибудь магические супер электронные бобитянки. Это же произведение. Путь в СНГ. Он что, в Америке живет? Фу, ты в Америке живешь, походу. Я сдох. Блин, так тратить ульту, это так настолько ужасно. У меня, походу, тиммейт необразованный в Бравле. А кто меня перекинул? Чё? Банк. Я не знаю, конечно, кто меня перекинул. Но меня кто-то перекинул, понял. Обходим стороной. Что, это имба. Дедуса забрать. Ладно, я тебя пожалею. Смотрите, жалеем, бро. Нет, не жалеем. No, не, ну он просто прыгал от меня. А так играть я не умею. Замолчите особенно. Не спрашивайте, как я апнул 28 ранг. Как чудом у меня были хорошие тиммейты. Чудом, я вам говорю. Фух, я думаю, сейчас от меня взорвут. Пульт. Я думаю, уже Тик хотел нажать на пульт от ядерки. Я хотя бы проотхилился. Ну ладно, прыгаем, мне вообще пофигу. Потому что меня сраный бастер забрал. Ну это что такое? Мне вообще тиммейт какой-то ужас. Можешь, пожалуйста,
дождаться меня, а не идти на поле битвы против таких жестких противников. Может, он и забрал его, но мне вообще без разницы. Его сейчас заберут самого. Как лоха обосранного. Да ну нафиг, я лучше поосторожусь. Ай. Имба. Ой, его забрали. Ну почему я не успел? Я бы в том все равно бы смерть была. 28 ранг. Да, 28 ранг. Блин, слушайте, видео так много весит. Тут еще 16 минутное время. То сейчас быстренько, короче, апаем 30 ранг мне. И заканчиваем видео. По-прямому такое. Сейчас, секунду. Так. Сделаем. Все, секунда прошла, мы не сделали ничего. Поэтому придется ждать. Я, конечно, постараюсь по-прямому, но тут может не получиться. Главное, чтобы мой тиммейт сейчас не сдох так тупо, как сдох в прошлой катке. Хотя не знаю, как в прошлой катке сдох. Да, не знаю. Я не крыса, я буду просто сидеть, ждать столкновения. Может, Бастер, ты нафига это сделал? Ты бросал гаджет. Кого ты делаешь? Тебя кто учил этому? Тебя кто этому учил? Я готов сваливать от Леончикуса. Я сваливаю. А, вот сюда, в кустик. Пасу. Вот. Мне кажется, с одной стороны, это ему этот пин оскорбительный, так он жопу нам показывает. Свинячью. Не, ну вот кто может показывать еще жопу? Ну, максимум там, ну, блин, вообще никто не должен показывать нам жопу. А в-третьих, с другой стороны, он показывает, он потом нам показывает сердечко, и это, ну вот, присмотритесь. Вот нам он жопу показывает, а вот дальше сердечко в конце. А вот это вообще клоуна показывает. Что за сам клоун, что ли? Блин, я не знаю, это тоже оскорбительно, то что типа мы клоуны. Просто я когда умираю, всегда показывают именно за место Диза, что ли. Как он меня убил, не знаю. Ну, короче, за место типа Диза. Хотя Диз тоже нормально. Ну, не нормально для меня, конечно. Я не использую дизлайки. Опасно. Мало ли кто-нибудь придет ко мне домой, бабай, и убьет меня. А мы апнули ровно 1000 кубасиков на Морти. Впервые в своей жизни. Блин, во второй части мы будем мапать тогда 35-й вместе одновременно с мастерством. Ну, с вами был вот такой Мортис. А еще дуэт с ним коллаб. Снимал с ним МТТВ. Точнее, Мортис снимал коллаб. Точнее, в МТТМ снимал коллаб с Мортисом. Вот такой. Такой причесончик. Давайте мы нормальный скин возьмем, где он. Футболный скинчик. Ой, мне нравится. Я в Гавле хочу, чтобы мне выпал из стардропа. Ладно. Уже 19 минут почти ролик идет. Буквально. С вами был я, МТТВ. Вот такой Мортис коварный. Мы апнули на нем 30 ранг. Всем удачи. Ну и на будущее спокойной ночи. Скоро уже ночь. Спокойной ночи. Ну как скоро? Уже вечер. Ну ладно. Кто кушает, приятного аппетита. Почему это не сказал в начале ролика? Еще это. Заходите в мой клуб. Или в ТГ-канал. Нет. Вот он ТГ-канал. Вот ТГ-канал. Блин. Ну там, да, там с этими. Ну, короче, вот с этим. Уже забыл, как называется. И клан в ноусе тоже пишет. Ладно. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, пишите комментарии. Ну, а с вами был МТТВ Мортис, коварный. Всем пока.